Ну что ж, пока моя любимая Черри Ариза едет сама по себе, стоит в пробке за меня, а я отдыхаю, да, именно таким способом решается проблема с руками на руле. То есть машина думает, что ваши руки на руле, а вы, собственно, можете заняться какими-то своими делами. Но я, конечно, не рекомендую, лучше следить за дорогой. Я расскажу вам, что же такое стучало в руле. Ответ, правильно, неизвестен никому, в том числе и дилеру. Поэтому будем ждать, пока что-то развалится окончательно, чтобы они смогли, так сказать, урегулировать данный вопрос. Потому что там постукивает, они не нашли. Ну, а я тем более. Ну и, в принципе, не так уж сильно меня и напрягает этот стук.